Потому что восприятие родители, когда близят своих детей в детстве, они не в состоянии дать религиозное, православное, христианское образование и воспитание надлежащим образом. Поэтому именно задача воцерковения ложится на воскресную школу. У нас э, семинар посвящен и общеобразовательным э, школам, и воскресным школам. И вот разницы говорили, да, что существует разница между этими заведениями и между преподаванием. Хотя, возможно, люди одни и те же преподают и в общеобразовательных, и в воскресных школах. Общеобразовательная школа ⁇ это школа, которая должна рассказать о Боге, о воскр... да, показать знание о Боге, дать. А воскресная школа должна знать, должна знать знание Бога. Нужно знать о человеке, но самого человека не знать. Точно так же и здесь. Христи... Когда религиозная пропаганда нам запрещена, мы можем рассказать, объяснить внутреннюю логику церкви, объяснить, почему так устроено, с исторической точки зрения, с вот, народной, этнографической, символической. Но мы не можем приобщить через, через светскую школу, привести храм, вот и к таинствам подвести, а восстановлественная школа именно должна снова познакомить человека. И вот э, курс о геологии, изучение типа святости тоже был презентован в рамках наших Богородичных дней церковной украинской культуры. В Верхнем еще Господь дал каждую заповедь «Будьте святы, потому что я свят». вот главное понятие, которое должно проявиться в воскресной школе человеку, это понятие веры. Что вера — это не только уверенность в бытии Божьем, это доверие Богу и верность Ему. И, конечно же, мы постоянно, когда пытаемся иллюстрировать материал преподавательский, мы должны какие-то примеры приводить. И в этом плане нужно сказать, что эти примеры у нас являются святые. Вот, и э, как раз вот эта программа, она показывает, что э, житие святого изучается не с целью выучить географию. Да? У нас, в принципе, закон Божий э, никак не прописан э, содержанием этого курса. Каждый преподает силу своих знаний, умений, навыков, то, что ему ближе. Кто-то преподает изучение вот, э, символ веры разбирать, кто-то преподает больше историю церкви суклона, кто-то э, с какой-то творческой э, ситуацией, а кто-то берет житие святых разбирать. Но вот, вот именно в этом аспекте э, нужно э, заметить что житие святого ценно не просто как биографическая справка и изучение биографических данных, а как изучение именно модели и поведения человека, различные типы святости. Вот эта программа, которая тоже разработана она, наверное, была, она показывает, что есть различные э, типы святости. Мы знаем апостолы, пророки, мученики, святители, преподобные, бесребренники, праведники, вот, что это разные типы поведения. И что во Христе, в церкви может реализовать себя каждый, как личность, как член церкви, вне зависимости от того, какое время он жил, в какой период жил, в каком месте в пространстве, какое социальное положение он занимал. Вот. И вот этот момент тоже важен. Как же подходить вот именно к преподаванию да, геологии? То есть уже обозначил, да, что геология — это не география, это не просто изучение жития святого, а изучение типа святости. Вот. Тут нужно объяснить прежде всего понятие святость, да? что святость это не праведность жизни, а святость это свойство Божие. Святость это отделенность от зла, от порока, от свермы, как отделенность в принципе Бога от всего творения, потому что Он Творец. И святым называется храм, престол, церковь, да? потому что она посвящена Богу, она как выделяется из этого мира нашего. И человек тоже святой, именно потому, что он приобщается к Богу, а не в силу своих правильных каких-то правильностей или личных заслуг. Вот этот момент основной, тоже, тоже подходя к этому формированию понятия святости, тут же можно рассмотреть первоначально какие-то вступительные темы, объяснить, почему мы читали святых. Что есть почитание Бога, подавающее только Богу, есть почитание святым, которое у нас будет почитание родителей, тоже, да, заповедью Божией прописано, вот. Нужно также смотреть о том, вот, рассмотреть предварительные понятия, почему почитаем мужчин, почему мы обращаемся к святым. Вот вроде бы ну, изучаем те святых, но здесь предварительные понятия обойти мы не можем, да. Откуда берутся в наших словах новые святые? Как происходит канонизация? Как человек, какие критерии святости? Вот в этой программе тоже от этого заложено, прописано, эти моменты можно, можно говорить, прежде чем приступить именно к самому э, изучению уже типов святости. Нужно сказать, что э, э, во время уроков необходимо как-то соединять разные формы работы, разные э, подходы, потому что... Э, ровного опыта тоже, это уже может человеку стать, да, и не совсем интересно будет разбираться муж вот, но как можно приобщить, чтобы интегрировать различные связи. Здесь интеграционные связи очень широкие. И э, общая история, история русской церкви, география, э, гимнография, священное писание, литургия, этнография. Что имеется в виду? Когда мы берем, например, тип святости для изучения апостолов да, мы берем, э, можем взять для, пример, для образца, например, э, апостола Петра